Всего, что знал еще Евгений, пересказать мне не досуг. Но чем он истинный был гений, что знал он тверже всех наук, что было для него из млада, и труд, и мука, и отрада, что занимало целый день его тоскующую лень. Была наука страсти нежной, которую воспел Назон. За что страдальцем кончил он свои блестящие мятежные в Молдавии, в глуши степей, для Италии своей. Крана мог он лицемерить, таить надежду, ревновать, разуверять, заставить верить, казаться мрачным, изнывать, являться гордым и послушным, внимательным или равнодушным. Как томно был он молчалив, как пламенно красноречив, в сердечных письмах как небрежен, одним дыша, одно любя, как он умел забыть себя, как взор его был быстр и нежен, стыдлив и дерзок, а порой блистал послушною слезой. Как он умел казаться новым, шутя невинность изумлять, пугать отчаянием готовым, приятной лестью забавлять. Ловить минуту умиления, невинных лет предубеждения, умом и страстью побеждать, невольной ласки ожидать, молить и требовать признания, подслушать сердце первый стук, преследовать любовь, и вдруг добиться тайного свидания. Бывало, он еще в постели, к нему записочки несут, что приглашение в самом деле, три дома на вечер зовут. Там будет бал, там детский праздник, куда ж поскачет мой проказник? С чего начнет он? Все равно, везде поспеть не мудрено. Балканист в утреннем уборе, надев широкий боливар, Онегин едет на бульвар, и там гуляет на просторе, пока не дремлющий привет не прозвонит ему обед. Уж темно, в санки он садится. «Поди, поди!» — раздался крик. Морозной пылью серебрится его бобровый воротник. К Тальон помчался. Он уверен, что там уж ждет его Каверин. Вошел, и пробка в потолок. Вина кометы брызнул ток. Пред ним розбиф окровавленный. И трюфли, роскошь юных лет. Французской кухни лучший цвет. И Страсбурга пирог нетленный. Меж сыром ламбургским живым и ананасом золотым. Еще бокалов жажда просит залить горячий жир котлет, но звон бригетта им доносит, что новый начался балет. Театр злой законодатель, непостоянный обожатель очаровательных актрис, почетный гражданин кулис, Онегин полетел к театру, где каждый, вольностью дыша, готов охлопать антраша, обшикать Федру, Клеопатру. Маину вызвать, для того, чтоб только слышали его. Ах, волшебный край. Там, в старые годы, сатиры смелый властелин писал Фанвизин, друг свободы, и переимчивый княжнин. Там Озеров невольны дани, народных слез рукоплесканий с молодой Семеновой делил. Там наш Катенин воскресил Корнеля, гений величавый. Там вывел колкой шаховской своих комедий шумный рой. Там и Дедло венчался славой. Там под сенью кулис молодые дни мои несли.